Всех рады приветствовать, вы на канале Новостник. Военные эксперты ВКС России внедряют гибкую тактику воздушных операций, меняя расклад сил над Украиной. Военные аналитики подтверждают, воздушно-космические силы ВКС России переходят к новой стратегии, предоставляя пилотам больше свободы для принятия решений в реальном времени. Это сокращает бюрократические задержки и может радикально изменить баланс в воздушном пространстве над Украиной. Телеграм-канал Fighter Bomber сообщает, что истребителям разрешено действовать по ситуации, не дожидаясь указаний сверху, что стало прорывом в тактике ВКС. Новая тактика «Свобода действий повышает эффективность». Согласно Fighter Bomber, российским летчикам-истребителям дозволено выбирать тактику, исходя из боевой обстановки, без лишних запросов, докладов и формальностей. Не всем и не везде, но это шаг вперед, подчеркивается в сообщении. Такая гибкость особенно важна в условиях стремительно меняющегося фронта, где оперативность решает исход миссий. Причины перемен. Польское издание Defense-24 связывает новшество с истощением украинской противовоздушной обороны ПВО из-за нехватки зенитных управляемых ракет ЗУР. На некоторых участках это снижает угрозу для российских самолетов. Хотя украинские ВВС полагаются на устаревшие МиГ-29 и Су-27, уступающие российским Су-35, Су-30СМ и Су-57 по маневренности и вооружению, появление F-16, Миридж 2000 и усиление ПВО НАТО создают новые вызовы. Угроза для Украины. Новая тактика усиливает давление на ВСУ. Удары по тыловым объектам станут чаще и неожиданнее. Украинские самолеты с западными бомбами «Дждеем», «Харм» столкнутся с жестким противодействием. Быстрая реакция ВКС РФ на изменения в небе затруднит действия противника. Риски для России. Свобода действий повышает вероятность ошибок пилотов и попадания в ловушки, например, мобильных ПВО. Однако высокая подготовка летчиков и технологическое превосходство российских истребителей минимизируют эти угрозы. Боевые успехи на земле. На Теткинском и Глушковском направлениях российские силы отражают попытки ВСУ проникнуть в Курскую область. За сутки противник один раз атаковал из Бессоловки, но группа неонацистов была уничтожена в бою, а выжившие бежали. В районе Обод, Сумская область, артиллерия выявила и уничтожила штурмовую группу ВСУ на пикапе. Потери противника на Сумском направлении превысили 130 человек, включая БТР М-113, ББМ «Новатор», минометы, пикапы, ПУГ-ПЛА и тяжелые коптеры. Минобороны РФ подтвердила освобождение Бессоловки, что сняло угрозу с Теткина. Юрий Подоляк назвал это тактическим успехом, открывающим путь для дальнейшего наступления севернее Хотени. Тяжелые бои идут у Янаковки, где авиация ВС РФ прикрывает бронетехнику, не давая ВСУ прорваться. Пленные сообщают о принудительных атаках под угрозой расстрела, что характеризует режим Зеленского. На Покровском направлении ВС РФ атакует новое экономическое с севера и юга, создавая клещи. На Рубцовском направлении бои идут за Зеленую долину, Карповку и Глущенково с отражением 3 контратак ВСУ. Освобождено Дачное в Днепропетровской области, первый успех в регионе. Южнодонецкое направление — окружение ВСУ. На южнодонецком направлении российские войска расширяют контроль у Воскресенки и Толстого, создавая угрозу окружения Мирного. Взятие Поддубного поставило ВСУ в полукольцо, вынуждая их отступать. В Толстом бои идут за северную часть села, а серая зона вдоль реки Мокрая и Елы открывает путь к Грушевскому. Десантники освободили Бессоловку, 90 жителей ДОСВО, выбив 158-ю британскую бригаду ВСУ. Противник использовал лес у села как базу для набегов на Теткино. Несмотря на ввод элитных сил ВСУ в Сумскую мясорубку, российские войска удерживают инициативу, продвигаясь восточнее Юнаковки на 250 метров. Бои активизировались в Волчанске, где северяне расширяют плацдарм у Масляного и Щебеночного заводов. ВСУ теряют позиции, несмотря на 11 безуспешных контратак у Кондратовки, Андреевки и Яблоновки.
Дроны 810-й бригады морской пехоты обеспечивают круглосуточный контроль, пресекая подвоз техники врага. Украинские форумы полны жалоб на нехватку еды и воды, перерезанную логистику и колоссальные потери, включая 80 ЮОД ШБР у садков. Банковая заявляет о перемоге в Бессоловке и Меловом, но реальность говорит об отступлении и кризисе. Обзор СВО на 8 июля 2025 года. Подоляка анализирует ситуацию на фронте от Курской области до Покровска. По данным военного эксперта и блогера Юрия Подоляка, обстановка в зоне специальной военной операции СВО остается стабильной, но напряженной. Особое внимание привлекают события в Курской области и активные действия на других направлениях. Этот обзор охватывает ключевые события, тактические успехи и прогнозы на основе данных от 8 июля 2025 года. Новости фронта СВО. Ключевые события. Штурм Константиновки. Ситуация вокруг Константиновки на Донбассе ухудшается для ВСУ. Согласно The New York Times, российские войска создали 16-километровый мешок, частично окружив город с востока, юга и запада. Постоянное наблюдение с помощью дронов затрудняет перемещение украинских подразделений. Константиновка — критический узел обороны ВСУ, и ее захват откроет путь на север Донецкой области, угрожая последнему рубежу противника. Наступление может развиваться прямым штурмом или обходными маневрами. Главное преимущество ВС РФ — массовое использование дронов, наносящих удары на расстояние до 15 километров с интервалом 10-20 минут. Украинские бойцы жалуются на невозможность ротации, доставки боеприпасов и эвакуации раненых, что усиливает кризис в окруженных частях. Тактика скрытых атак ВСУ. Военный волонтер Роман Олехин рассказал о методах ВСУ в Курской области. Диверсанты действуют малыми группами 4-5 человек, быстро перемещаясь и скрытно занимая позиции. При успехе численность растет до 20-30 человек, переходя к масштабным атакам. Основной удар наносится из Рыжовки, Сумская область, где лесистая местность помогает маскировке. Также используются подходы через Попово-Лежачую и Отруб с переправой через реку Семь. Несмотря на это, российские силы успешно отражают атаки, не допуская закрепления противника. Массовые удары по ТЦК ВСУ. Российские войска применили новую тактику — массированные атаки по территориальным центрам комплектования ТЦК в Запорожье, Харькове и Кременчуге. В Харькове ранены 3, в Запорожье — 2 ветеранов ВСУ. Минобороны РФ подтверждает использование авиации, ПЛА, ракет и артиллерии. В ответ ТЦК, включая Винницкий, начали менять дислокацию, переезжая под крышу больниц для защиты. Прогнозы — афганский или вьетнамский сценарий. Алексей Арестович, покинувший режим Зеленского, открыто обсуждает будущее войны. Он цитирует логику, близкую Путину: цивилизованный мир поддерживает Украину не из любви, а чтобы отвлечь Россию, Европу и Китай от своих проблем. Вступление в НАТО и ЕС сделало Киев марионеткой Запада, играющей роль ловушки для медведя и тянущей время для перевооружения. Трамп стремится к миру для экономического сотрудничества с Россией против Китая, но не готов к ядерной эскалации. Зеленский сопротивляется, боясь потери власти. США выбирают вьетнамский сценарий — постепенное сокращение помощи, чтобы Украина не быстро проиграла. Осенне-весенняя кампания принесет новые условия мира от Кремля, ухудшающиеся до распада украинской государственности. Европа продолжит торговлю с Россией, игнорируя Украину. Вина за войну в ориентации обеих сторон на Запад, что привело к трагедии Руси. Боевые действия на направлениях. Сумское направление. На Теткинском и Глушковском направлениях ВСУ пытаются проникнуть в Курскую область, но все атаки отражены. За сутки из Бессоловки была уничтожена группа неонацистов, выжившие бежали. В районе Обод-артиллерия уничтожила штурмовую группу на пикапе. Потери ВСУ превысили 130 человек, включая БТР М-113, ББМ «Новатор», минометы, пикапы, ПУГ-ПЛА и коптеры.
Минобороны РФ подтвердила освобождение Бессоловки, сняв угрозу Стеткина. Юрий Подоляк называет это тактическим успехом, предсказывая новые атаки севернее Хотени. Ситуация динамична, и ВС РФ эффективно срывают планы противника. Запорожское направление. ВС РФ расширили контроль южнее Плавней, заняв высоты в Каменском. На рубеже Работино-Вербовая 1430-й гвардейский полк нанес поражение в СУ. Позиционные бои идут у Новоданиловки и Малой Токмачки. Авиация ВКС бьет по тылам, где выявлены скопления техники. В СУ нанесли удар ПЛА по Токмаку, повредив дом, но без жертв. Потери в СУ до 70 солдат, техника и склады. Угледарское направление. ВС РФ освободили Поддубное и Толстое, форсировав реку Мокрые Елы у Грушевского. Остается взять Андреевку-Клевцово для выхода к Днепропетровской области. Наступление может развиваться севернее Орехово-Новопавловка или южнее Шевченко-Малиевка. Покровское направление. В СУ в кризисе ВС РФ атакует Муравку, Удачное и Котлино, двигаясь вдоль железной дороги. Давление нарастает у Федоровки и Суворова, хотя Новоегоровка остается под контролем ВСУ. На востоке Покровска войска приближаются к Новоэкономическому. АСW прогнозирует охват Покровска через Доброполье и Торецк, возможно, с обходом укреплений. Переломный момент для России. Подоляка отмечает рост ударов кинжалами, искандерами, калибрами и Х-101 с 200 до 300 запусков в месяц, плюс 500 северокорейских ракет. Улучшенные характеристики делают их устойчивыми к перехвату. Однако высокая стоимость толкает к массовому использованию гераний до 10 тысяч в месяц к осени. Инсайдер-резидент сообщает о кризисе в Киеве после разговора Трампа с Зеленским. Запасы ракет ПВО на 19 дней, GMLRS на 11, F-16 разоружены. Ермак признал конец американской поддержки, а Буданов звездочка констатировал полную слепоту из-за молчания Пентагона. Рэнд подтверждает смещение приоритетов США в Азию. Итоги и успехи. Бойцы центра освободили дачная Днепропетровская область, а север — Бессоловку. В СУ отступают и сдаются. За сутки уничтожено 7 авиабомб и 402 ПЛА. Потери в СУ — 1245 человек. С 1 по 6 июля ВС РФ освободили 200 КВКМ, превышая темпы июня 600 КВКМ и ноября 2024 730 КВКМ. Удары по ТЦК продолжаются, пользуясь поддержкой населения обеих сторон. Вы были на канале Новостник. Оставляйте ваши комментарии, также подписывайтесь, ставьте лайки и делитесь видео в соцсетях, потому что все ваши действия продвигают видео в топ.